Вот. Всем привет, сегодня покажу мою одну маленькую новиночку. Это вот такой вот мой кошелек розового цвета. На нем изображена такая серьезная бабочка и вот такой вот бриллиантик маленький. Он стоит 45 гривен. Купила я его в Герде на Крымской. Вот, там очень много было красиво, и вот так много зависимо первый. Потому что я не знала просто какой взять, но он очень хороший был. Там были по 28, по 70, по 50, по 60. Но я выбрала вот такой. Закрыли глаза. Ну, открываем. Вот тут нам получается фотку нужно ставить. Ну, это нет. Этого они мне дали визитную карточку. Такую, что-то на кошелечку. Там магазин, разная одежда, разные товары, разные кошельки, там все есть. Ну, тут есть как маленькие вот такие вот, так побольше. И очень большие. Там различные, их даже клатчики. Но просто на память я вот сюда. Тут написано 45 прям почтом. Сразу говорю, что он пишет хорошо. Тут есть такие два отдельчика больших, которые я ложу вот в бумажке, или что мне нужно купить, вот сюда. Сегодня вот даже только вот 15 минут купила я. Так, приехала сам. И тут два отдельчика под карточки, но я под карточки снимаю так, как можно легко сформировать. Потом тут такой вот, ну, такой вот здесь замочечки есть. В нем я храню мелочь. Ой, тяжело очень открывать. Давайте откроем. Мелочь, вы это видите. У меня было ее много до сегодняшнего дня. Я купила себе тук на 50, если до 50 нет. Потом вот такой вот отдельчик, в котором я храню разные мелочи до 5 гривен. Просто больше 5 у нас нет. Не знаю, что тут десятка, но здесь тоже храню мелочь. Ну вот тут 2, 1 и 10. Извините, а за день, что я расстроила. Ой, сейчас, подождите. Так. Потом тут есть еще один отдельчик, который я пока что ничего не храню, то я буду побольше 10 гривен ложить, да. Побольше 10 гривен. А тут у меня пока что вот вклад карточек, вот тут карточки скидочная от Лимпопо, скидочная карточка Фокстрот. Лимпопо это детский мир, Фокстрот там, ну, электроника, компьютер, ноутбуки, планшеты, микроволновки, ну, вы поняли. И моя карточка от Приватбанка. От Приватбанка и золотая карточка, у них очень много. Кто живет в моем городе, знает меня. Я всем таки раздарила. Что-то написано вот на китайском или японском, я тут разницы. Ну, я ее, не знаю, куда положу, сюда. Так просто на память. А тут я прижу в Одессе, но мне родня приехала, подарила 1000 рублей. А потом тут еще и такой секретный кармашечек. Вот он под... тяжело очень показывать. Он под вот такой вот молнией, видите? Под коричневую. И в нем у меня ничего нет. Тут же параллельно я его выкину, это 2000 рублей. Ой, тут он это... Ну вот. И дальше я буду думать, какую фотографию буду вставлять. И что ж. Всем пока-пока. И сейчас покажу, как он летит. Он вот так вот выглядит. И у меня очень красивый, такой вкус, очень красивый, подобранный, красивый, очень красиво. Ну, красиво, ну ладно. Пока-пока. Ау, пока.